В нашей квартире, как и во многих других, царит свой особый, животный порядок. Главным вершителем судеб и повелителем настроений, конечно, является кот. Его зовут, угадайте как? Да, совершенно верно, просто кот. Имя, прямо скажем, не блещет оригинальностью, зато отражает суть. Кот и есть кот, больше ничего и не нужно. С самого утра он начинает обход своих владений. Инспектирует миску с кормом, проверяет наличие свежей воды, осматривает свой любимый лежак на подоконнике, убеждается, что все игрушки на месте. Особое внимание уделяется когтеточке. Он не просто точит об нее когти, а проводит целый ритуал. Сначала тщательно выбирает место, затем с грацией пантеры растягивается во всю длину и начинает свое когтедрание, сопровождая процесс утробным мурлыканьем и довольным порыкиванием. Соседи, наверное, думают, что у нас дома живет маленький тигр, а не пушистый серый беспородный кот. После утреннего туалета и завтрака наступает время развлечений. И вот тут начинается самое интересное. Кот обожает играть. Вообще, он играет со всем, что движется, шуршит, катится и, желательно, ненароком попадается ему под лапу. Фантики от конфет, пробки от бутылок, клубки ниток, даже обычные бумажки, смятые в комочек, могут часами занимать его внимание. Он гоняет их по всей квартире, подбрасывает, ловит, прячет, а потом с триумфом выносит к нам в ноги, требуя бурных аплодисментов и похвалы. Но есть одна вещь, которую кот ненавидит всем своим кошачьим нутром, это пылесос. Вид этого гудящего монстра приводит его в состояние дикого ужаса и ярости одновременно. Едва заслышав характерный вой мотора, кот мгновенно превращается из милого домашнего мурлыки в настоящего воина. Шерсть встает дыбом, глаза наливаются зеленым огнем, из пасти вырывается шипение, полное презрения и негодования. И он готов сражаться с этим врагом до последнего. Обычно, когда мы начинаем пылесосить, кот просто убегает и прячется под кроватью, в шкафу, за диваном, где только найдет укрытие. Но в тот день все пошло не по плану. Началось все как обычно. Я достала пылесос, включила в розетку, и в квартире разнесся привычный гул. Кот, как стрела, вылетел из комнаты и исчез в неизвестном направлении. Я спокойно начала пылесосить ковер в гостиной, уверенная, что кот переждет шум в безопасном месте. Но не тут-то было. Через пару минут я услышала странный звук. Какой-то не то скрежет, не то стук, доносящийся из коридора. Я выключила пылесос и прислушалась. Звук повторился, но уже громче и отчетливее. Похоже, кто-то яростно скребся в дверь. Причем дверь была не межкомнатная, а входная. Я осторожно подошла к двери и приоткрыла глазок. И замерла от удивления и смеха. Прямо перед дверью, сидя на коврике, спокойно ждал кот. Он смотрел на меня с укоризной в глазах, словно говоря, ну сколько можно шуметь этой страшной машиной? Я уже жду снаружи, когда все закончится. Я открыла дверь, и кот пустился стрелой в квартиру. Но не в обычное свое укрытие, а прямиком к пылесосу. Он подлетел к нему как фурия, зашипел, забурчал, и начал яростно царапать его корпус. Казалось, он хочет разорвать пылесос на мелкие кусочки и отомстить за все перенесенные страдания. Я еле успела оттащить его от пылесоса, успокоить и объяснить, что пылесос — это не враг, а помощник в борьбе за чистоту в доме.
Но кот не слушал мои уговоры. Он смотрел на пылесос с ненавистью и недоверием. Было понятно, что любовь между ними не сложится никогда. С тех пор мы приняли решение пылесосить квартиру только в отсутствие кота. Перед началом уборки мы выпускаем его на балкон, или относим к соседям, или просто запираем в ванной комнате с любимой игрушкой. И только после того, как пылесос убран обратно в кладовку, кот возвращается в свои владения, словно герой, переживший тяжелое испытание. Иногда мне кажется, что кот думает, что это он изгнал страшного монстра из дома. И каждый раз, когда мы достаем пылесос, в его глазах читается торжество победителя и легкое презрение к нашей трусости. А мы только улыбаемся и качаем головой. Что тут скажешь? Кот есть кот. И пылесос он не любит. Это факт. И с этим приходится мириться. Тем более, что взамен мы получаем море любви, ласки и веселых игр. А чистота? Ну что ж, чистота подождет. Главное, чтобы кот был доволен. А довольный кот — это счастливый дом. Если вам понравилась эта история, не забудьте поставить лайк и колокольчик этому видео, подписаться на канал, а также оставить комментарий с вашим мнением. Так мы будем знать, что вам интересно услышать новые истории на этом канале. Благодарю за внимание, дорогие.